Проект «Бессмертный литературный полк» реализуется при поддержке Президентского фонда культурных инициатив. Цель проекта – популяризация наследия писателей-фронтовиков Татарстана Юрия Белостоцкого, Рамзи Илялова, Тихона Журавлева, Геннадия Паушкина, Алексея Королева, Мазита Рафикова, Виктора Костригина, Валерия Синева, Александра Бендецкого, Аркадия Мельникова, Сергея Ефремова. Популяризация предполагает как встречи с читателями, так и оцифровку их книг, которые выпали из активного читательского и литературоведческого оборота. Между тем, художественное достоинство прозы, в основном прозы писателей-фронтовиков Татарстана, очень-очень велики. И ошибку, связанную с забвением их творчества, Союз писателей Республики Татарстан решил исправить. Самым популярным писателем из всех писателей-фронтовиков Татарстана был, пожалуй, Геннадий Паушкин. Он писал не только о войне, а прошел он войну с первого дня до последнего. У него много произведений о Казани, поскольку он родился в 1921 году и хорошо запечатлел в памяти Казань 20-х и 30-х годов. Юрий Белостоцкий был из пишущей авиационной братьи. Он писал о летчиках, но писал так, как никто об этом не писал. Это отмечал известный режиссер Чухрай. Проза Белостоцкого в чем-то сродни произведениям Фолкнера. Он писал длинными, где-то в 6-9 строк предложениями, используя плетение словес, эпитеты, сравнения, где-то бесструктурные предложения. И все это создавало компьютерную симуляцию полета, участия в воздушном бою. И тем самым Юрий Белостоцкий как бы подтверждал хорошо известную истину, что война – это не то, кто кого перестреляет, а это то, кто кого передумает. Повести «И небо одно, и жизнь одна», «Вылет по тревоге» поражают драматизмом. Есть такие эпизоды, которые по драматическому накалу, они сродни трагедиям Шекспира. И ко всему этому Юрий Белостоцкий является мастером тонко нюансированной любовной интриги. В повести «Вылет по тревоге» у него описан неординарный любовный четырехугольник. Девушка из отряда аэродромного обслуживания по прозвищу Малютка влюбляется в лейтенанта Левашова. Он, в свою очередь, влюблен в жену генерала, командира дивизии. Ну, а генерал, само собой, конечно, раздражен, взбешен, но когда случается экстремальная ситуация, и он, вопреки всем регламентам, садится сам за штурвал самолета, он Левашова спасает с риском для жизни в воздушном бою. Что поражает во всех писателях-фронтовиках Татарстана, во многих из них? То, что, пройдя войну, участвуя в боях, получая ранения, они, тем не менее, по окончании войны не чувствовали себя победителями. И это было связано с обстановкой, которая воцарилась во второй половине 40-х годов в Советском Союзе. Связано это с печально известным постановлением 1946 года о журналах «Звезда» и «Ленинград». И идеологический каток, он прошелся по многим, не только по Ахматовой, не только по Зощенко, он задел и наших татарстанских писателей. Так едва избежал репрессий Геннадий Паушкин за вполне невинное стихотворение «Туполь». Его спасло только заступничество известного поэта Исаковского. Рамзи Илялов, он, правда, уже в 60-е годы, когда выступил
против ввода советских войск в Чехословакию, был исключен из партии. И от ГУЛАГа его спасло только то, что он был фронтовиком, тоже, кстати, летчиком. Очень серьезно пострадал Мазит Рафиков. Он в 1950 году был подвергнут особым совещаниям поражению в правах, взят со студенческой скамьи, а был он инвалидом. Он был ранен в 1943 году в позвоночник и в руку. И он где-то до 1955 года провел в ссылке. Сергей Ефремов, он был узником Бухенвальда. Во время обороны Севастополя он был ранен, попал в плен, и в Бухенвальде он в этом антифашистском подполье продолжал свою борьбу, свое сражение. Но тем не менее, по окончании войны он был тоже поражен в правах, и ему было запрещено жить в крупных городах, поэтому он местом жительства выбрал Елабугу. Очень трагическая судьба у Игоря Толстого. Он автор всего одной книги «Люди в кирасах». Это книга о штрафбате, а кирасы – это такие металлические нагрудники, которые выдавали бойцам офицерского штрафного батальона. Как люди попадали туда? Ну, кто-то выходил из окружения, кто-то бежал из концлагеря. Но когда попадал к своим, прорывался к своим, он попадал в особый лагерь, где подвергался выматывающим душу многомесячным допросам. И поэтому уже зачисление в штрафбат и отправку на передовую все эти люди, они воспринимали как благо, как освобождение. Наконец-то им верят, наконец-то они могут искупить кровью свою вину. Правда, они не до конца понимали, в чем их вина. Повесть «Люди в кирасах» должна была быть опубликована в 60-е годы во время оттепели, причем где-то в московском издательстве, и была уже получена положительная рецензия, но что-то изменилось опять в общественной обстановке, и критик, написавший положительную рецензию, он быстренько переписал ее на отрицательную. И тогда Игорь Толстой отправил телеграмму этому критику: «Не жаль тебя, присяжный рецензент, не потому, что ты мою зарезал повесть, а потому, что ты, увы, не прецедент, когда на пятаки разменивают совесть». И «Люди в кирасах», они вышли в татарском книжном издательстве в 1990 году. И в этом же году Игорь Толстой умер. Он работал в одной из казанских школ учителем истории. Высокий художественный уровень можно отметить также у Владимира Мальцева, у Алексея Королева, у Виктора Костригина. Ну, почему вот писали наши писатели-фронтовики вот так хорошо, таким живым русским языком, не испорченным канцеляризмом, какими-то заимствованными словами? Ну, потому что тогда они были живо связаны еще с фольклором. Тогда даже в союзах писателей еще в 50-е годы существовали секции фольклора. Вот эти родники живой, образной народной речи, они еще не иссякли, и они подпитывали творчество наших писателей. Виктор Костригин, он тоже уникален. Это потомственный агроном. Он работал председателем колхоза, директором кумысной фабрики в Пестричинском районе. Ну и при этом он как-то находил время писать замечательно. Писал он тоже не только о войне, он писал о сельских буднях. И где-то его рассказы, они близки Шукшину. Он там, видимо, самостоятельно пришел к этой теме шукшинских чудиков. Есть у него рассказы о животных. На очень высоком уровне написано. Есть у него один рассказ, он собой представляет целиком монолог. Это исповедь женщины, которая во время войны работала в колхозе, трудилась, не покладая рук, поднимала детей, потеряла мужа на фронте. Ну, это, можно сказать, написано вполне в современной технике вербатим,
которая сейчас очень популярна в современной драматургии. И что самое удивительное, вот в этом рассказе есть персонаж, такая разбитная бабенка, которая постоянно матерится, она постоянно сквернословит. Но матом мы в этом рассказе не видим. Вот. Сейчас же считается, что обсценная лексика – это тоже достояние русского языка, и ее активно используют в современной драматургии. Но Костригин показывает, он находит такие вербальные аналоги, что мы понимаем, да, эта женщина, в принципе, она неплохая, да, она не воздержана на язык, да, она использует нецензурную лексику, но при этом это показано средствами достойного русского языка. Вот я считаю, это уникальный в этом смысле текст. Алексей Королёв, он более лиричен, он тоже очень мало писал о войне, а писал о фронтовиках, которые адаптируются к мирной жизни на селе, причем на селе татарстанском. Сам после войны Алексей Королёв работал в Сокольниках учителем, тоже находил время писать. А когда был построен Нижнекамск, он переехал в Нижнекамск и стал первым профессиональным писателем Нижнекамска. На основе произведений писателей-фронтовиков Татарстана партнер проекта «Бессмертный литературный полк» литературно-музыкальный театр «Реплика» при доме Аксенова создал спектакль, который тоже так называется «Бессмертный литературный полк». В него включены стихи и отрывки из прозаических произведений наших писателей. Этот спектакль был показан уже 2 раза в клубе Тукаев Союза писателей Республики Татарстан и 22 июня 2022 года, как раз в День памяти и скорби, в доме Аксенова. И он получил горячий отклик зрителей.